Как всегда, на популярную песню появилось множество пародий и подражений, как, например, «Старушка не спеша дорожку перешла» или «Джанетта поправляет такелаж». Но, по-моему, эта песня стоит все же внимания. Мы сейчас сделаем немножечко ее. В Кейптаунском порту пробоиной в борту Джанетта поправляла такелаж. Но прежде чем уйти в далекие пути, на берег был отпущен экипаж. Идет сутулица, вливаясь в улицу, и клёши новые ласкают бриз. Идут они туда, где можно без труда достать себе и женщин, и вино. Где все повенчано с вином и женщиной, где ласки нежные волнуют кровь. А утром в этот порт сворвался теплоход, залитый серебром прожекторов. И вскоре чуть рассвет вошли в таверну Кэр 14 французских махичков. Божу красавицы, нам очень нравится, во имя Франции вам якорь в каюк. Один гигант француз по имени Бенус хотел уж было склянки отбивать, но спор в Кейптауне решает Брауни, и чтоб грохнулся гигант француз. И кортики достал, забыв барской устал, они дрались в тысячи чертей. Все ленты сорваны, тельняшки порваны, а клёши новые, как слёзы рей. И больше не взойду на каменный редут 14 французских мэрячков. Уйдут сюда без них, безмолвных и чужих, не будет свет паять, как моряков. Эх, не будет свет, мласкать от морячков.